Где-то в бескрайних просторах Северного Ледовитого океана, среди льдов и холодных вод, дрейфует корабль. Его корпус покрыт ржавчиной, паруса давно истлели, а палуба пуста. Последний раз его видели более 50 лет назад, но до сих пор никто не знает, где он и что с ним стало. Это не миф и не легенда. Это история СС Байчимо, реального корабля-призрака, который бросает вызов времени, природе и человеческому воображению. Сегодня мы разберемся, что делает эту историю такой захватывающей, почему она напоминает легенду о летучем голландце и какие тайны скрывает этот корабль, который, возможно, все еще бороздит воды Арктики. Часть 1. Рождение корабля и его первые годы. Давайте вернемся в начало 20 века. В 1914 году в Гамбурге, в самом сердце немецкой судостроительной индустрии, на воду был спущен грузовой пароход. Его назвали Андерсон в честь владельца, но позже он получил имя Байчимо, под которым и вошел в историю. Это было крепкое судно, созданное для суровых условий Балтийского моря. Длина около 70 метров, паровой двигатель, стальной корпус. Ничего выдающегося по современным меркам, но для своего времени это был надежный рабочий конь. Корабль перевозил товары между Гамбургом и Швецией: зерно, древесину, промышленные грузы. Он был частью той огромной торговой сети, которая связывала Европу в эпоху после Первой мировой войны. Но судьба Байчимо изменилась в 20-х годах, когда его за $18 000, колоссальную сумму по тем временам, эквивалентную примерно $250 000 сегодня, приобрела канадская компания Hudson's Bay Company. Эта компания, основанная еще в 17 веке, была гигантом в торговле мехами и товарами из северных регионов. Для них Байчимо стал идеальным инструментом. Он должен был курсировать вдоль берегов Аляски, Канады и даже Сибири, доставляя меховые шкуры, рыбу и другие ценные грузы из отдаленных арктических поселений. Представьте, это не просто корабль, а целая плавучая крепость, которая боролась с ледяными водами, полярными штормами и бесконечной ночью арктической зимы. За первые годы работы Байчимо совершил 9 успешных рейсов. Экипаж гордился своим судном, а компания считала его одним из самых надежных в своем флоте. Но Арктика – место, где даже самые крепкие корабли могут встретить свою судьбу. Часть 2. Последний рейс и рождение призрака. Все изменилось в октябре 1931 года. Байчимо отправился в очередной рейс вдоль северо-западного побережья Аляски. На борту был ценный груз – меховые шкуры, которые стоили целое состояние. Но природа решила иначе. Корабль попал в сильный шторм, а затем оказался зажат во льдах. Это не было чем-то необычным для арктических маршрутов. Экипажи часто сталкивались с подобными проблемами. Но в этот раз лед оказался особенно коварным. Капитан и часть команды решили покинуть корабль и добраться до ближайшего поселения за помощью. Они оставили на борту 15 человек, которые должны были охранять груз и следить за судном. Компания Hudson's Bay даже отправила им припасы, чтобы они могли продержаться до весны, когда лед начнет таять. Но в ноябре 1931 года разразилась мощная метель. Она длилась несколько дней, и когда буря утихла, Байчимо исчез. Экипаж, вернувшись к месту, где был корабль, нашел только пустыню из снега и льда. Казалось, что судно унесло в открытый океан или раздавило льдами. Но вот что странно. Через несколько недель местные инуиты сообщили, что видели корабль в 45 милях от того места, где он застрял. Он дрейфовал целый и невредимый, но без единой души на борту. Это был первый раз, когда Байчимо показал свою призрачную натуру. С этого момента началась его вторая жизнь – жизнь корабля-призрака. Часть 3. Дрейфующий фантом. С 1931 года и на протяжении следующих десятилетий СС Байчимо стал легендой. Его видели десятки раз – рыбаки, охотники, местные жители и даже военные. Иногда он появлялся у берегов Аляски, иногда в сотнях миль от последнего места наблюдения. Люди рассказывали, что корабль выглядел заброшенным, но все еще держался на плаву. Некоторые смельчаки пытались подняться на борт, чтобы исследовать его или забрать груз, но каждый раз что-то мешало – то шторм, то лед, то внезапное ухудшение погоды. Один из таких случаев произошел в 1933 году, когда группа охотников все же смогла забраться на палубу.
Они нашли корабль в удивительно хорошем состоянии. Груз был на месте, каюты пустовали, а в машинном отделении все выглядело так, будто экипаж только что ушел. Но забрать что-либо они не смогли. Началась буря, и им пришлось покинуть судно. К 1965 году сообщения о Байчимо стали редкостью. Последний задокументированный случай датируется 1969 годом, когда его якобы видели в районе Чукотского моря. После этого корабль как будто растворился в арктическом тумане. Но что делает эту историю такой уникальной? Почему Байчимо не затонул, как тысячи других кораблей, потерянных в море? И почему его до сих пор не нашли? Часть 4. Наука, мифы и морские аномалии. Чтобы понять феномен СС Байчимо, нужно взглянуть на него с двух сторон – научной и мифологической. С точки зрения науки, есть несколько объяснений, почему корабль мог так долго дрейфовать. Во-первых, его стальной корпус был невероятно прочным. Построенный для суровых условий, он мог выдерживать давление льдов и штормов. Во-вторых, Северный Ледовитый океан – это уникальная среда. Течения и ветры здесь могут удерживать суда на плаву десятилетиями, перемещая их по сложным траекториям. Есть даже такое явление, как ледяной плен. Корабль, зажатый во льдах, может дрейфовать вместе с ними, защищенный от волн и разрушения. Но наука не объясняет всего. Моряки всегда были суеверны, и история Байчимо быстро обросла легендами. Его начали сравнивать с летучим голландцем, мифическим кораблем, который, согласно преданиям, был обречен вечно плавать по морям, принося несчастье тем, кто его увидит. Интересно, что легенда о голландце тоже имеет реальные корни. Историки считают, что она могла быть вдохновлена случаями, когда покинутые суда дрейфовали по океану, а миражи, так называемые фата-морганы, создавали иллюзии кораблей, парящих над горизонтом. Фата-моргана возникает из-за преломления света в слоях воздуха разной температуры, и в полярных регионах это явление особенно частое. Возможно, некоторые наблюдения Байчимо были именно такими миражами. Но есть и другая сторона. Почему никто не смог забрать корабль? Почему он каждый раз ускользал? Некоторые моряки верили, что на Байчимо лежит проклятие. Может, это просто суеверие, но подумайте, корабль, который пережил десятилетия штормов, льдов и забвения, это уже само по себе чудо. А чудеса всегда порождают истории. Часть 5. Поиски и загадка 21 века. В 2006 году власти Аляски решили положить конец этой загадке. Они запустили проект по поиску СС Байчимо, используя современные технологии – сонары, подводные дроны, спутниковые снимки. Но даже спустя годы поисков корабль так и не был найден. Это заставляет задуматься. Либо он давно затонул, и его обломки лежат на дне океана, либо он все еще где-то там, скрытый льдами и туманом. Интересно, что Байчимо – не единственный корабль-призрак в истории. Например, есть история Мэри Селест, найденной в 1872 году в Атлантическом океане без экипажа, но с нетронутым грузом. Или Октавиус, который по легенде был найден в 1775 году замерзшим во льдах с мертвым экипажем. Эти случаи показывают, что море полно тайн, которые мы, возможно, никогда не разгадаем. Но что делает Байчимо особенным? Это не просто история о пропавшем корабле. Это история о противостоянии человека и природы, о хрупкости наших планов перед лицом стихии. Это напоминание, что океан — это другой мир, где свои законы и свои призраки. Часть 6. Что дальше? Так где же СС Байчимо сегодня? Возможно, он покоится на дне Чукотского моря, став домом для морских обитателей. Возможно, он все еще дрейфует, зажатый в ледяной ловушке, и ждет своего следующего наблюдателя. А может, он стал частью того самого мифа, который вдохновляет нас смотреть на горизонт и задаваться вопросами. Эта история заставляет задуматься о многом. О том, как мало мы знаем о нашем мире. О том, как природа может быть одновременно прекрасной и пугающей. И о том, как некоторые тайны лучше оставить неразгаданными. СС Байчимо – это не просто корабль. Это символ загадки, которая живет в каждом из нас. Символ того, что даже в эпоху технологий и науки есть место для чудес.